Я попылесосила первую часть, вот ту комнату попылесосила, ту, которую я вам показывала. Идемте со мной. Вот эту комнату я уже попылесосила пол. Меняла воду, у меня пылесос с водяным фильтром, то есть есть и мешок, и не просто фильтр, а есть и мешок пылесборник, и есть еще такое ведерко. И там, где наполняется вся грязь, всасывается в воду. И меняла я вот эту воду и чистила, промывала фильтр, наверное, раза 4. То есть комнату я подготовила. И так как я тут уже натоптала, я одела такой халатик вот, рабочий. И так как я уже тут, в принципе, уже натоптала, я пройдусь еще раз слегка пылесосом. Но покажу вам, что стало с ведерком с водой. Пылесборник водяной. Покажу вам, что с ним стало. Жалко его. Но нужно убирать. Вот это наша ванна. Наша ванна. И вот он у меня. Я сейчас сниму крышку, чтобы было видно. Опять-таки напоминаю, что это я снимаю больше даже еще и для себя, и для вас, чтобы вы смотрели, вам было интересно. Вот такой вид не очень. Конечно, есть что вымывать. Сейчас я буду это все вымывать. Вот у меня какая грязь тут. Сейчас буду вымывать эту всю грязь.